Ленин. Приветствую всех фанатов бадминтона. Смотрим тест номер 729. Это ракетка Li-Ning Windstorm 74. Стоимость ракетки около 83 фунтов в Европе. Можно приобрести ее в Москве, а мы доставим в любой регион России. На сайте www Li-Ning Center она продается за 6000 рублей. Существует несколько вариантов расцветки: черно-голубой, черно-золотой, разноцветный, ну и голубой с оранжевым. У нас вы можете купить любую из них. Заводские характеристики ракетки. Вес 74 грамма. Баланс сильно в голову 310 мм. Гибкий стержень. Размер рукоятки G4, G5. Максимальное усилие натяжки струн 30 фунтов. Это 13,6 килограмма. Сделано в Китае. Это высокомодульный графит и карбон. Материал, указанный производителем. Результаты нашего теста. Вес 79,2 грамма, сверхлегкая. Баланс сильно в голову, но 320 миллиметров. Гибкий стержень. О дизайне. В этом разноцветном варианте действительно много цветов, что типично для Li-Ning. В отличие от ракеток других компаний, здесь профессионально проработаны детали. Выглядит красиво, модно. Совмещено более 9 цветов. Потрясающе. Посмотрите фото и убедитесь сами. Итак, какова она в игре? Она невероятно легкая, гибкая и быстрая. Не супер быстрая, но и не медленная. Где-то посередине. Средняя оценка по нашим тестам у нее абсолютно невероятна. Такие же отзывы у тех, кто играл этой ракеткой. Это их любимая ракетка. Она хороша для ударов сверху, высокодалеких, плоских, для защиты. У нее достойный смэш, не такой плотный, как нужен любителям смэша, искателям большой пушки. Это не та ракетка. Она бьет на хорошем уровне, чтобы оказать давление на соперника, чтобы направить валан в нужном направлении, положить его в определенную точку и чтобы удержать атаку в паре или одиночке. Контроль тоже на уровне. Словом, эта ракетка везде очень хороша. Пожалуй, одна слабость — это смэш. Его сила чуть меньше, чем нам хотелось бы. В остальном она замечательна. Хороша для новичков, середняков, продвинутых и для профессионалов. Хороша для одиночки, лайк и лайк за пару. Наши обзоры для вас, для всех, кто любит бадминтон и хочет разобраться в многообразии ракеток и другой экипировки. Огромное вам спасибо за комментарии. Смотрите следующее видео.